Им опять на войну, что их гонит, поди разбери. Только факт, что вовек не бывать Холокосту второму. Только легкий, как снег, белый пух из еврейских перин, что все лето летал по местечкам во время погромов. Только бабкины братья и сестры, ведь их пятерых, уже мертвыми в пыль затоптали казацкие кони. Как друг другу в глаза не взглянуть, кто остался в живых. Только прадед, свихнувшийся позже, вот это и гонит. Будет кровь солоней, чем вода самых теплых морей. Что их гонит опять, даже если не будет победы. Только легкий, как снег, черный пепел из концлагерей. Горсть из каждой печи размело поколение деда. Им опять на войну, им опять на войну поутру. Им нельзя не идти, потому что зовут их к ответу. Те, что выросли старыми, выжившими в яме в яру. Или Ицек и Мотл, повстанцы из минского гетто. Им опять на войну, им оружие никак не сложить. За отцов, за детей, что еще не успели родиться. Чтоб огонь катастрофы в их памяти бился и жил. Только пламя его в их глазах не должно отразиться. Им опять на войну, а родителям снова в авир. Плачет мать, как чумную, на службе ее избегают. Им, рожденным на пике соседской глухой нелюбви, нет иного пути, или я его просто не знаю.